И сейчас я хочу назвать так. То есть месяц видения, но проблема такая. Это вторая часть. У тебя нету ограничений в жизни, кроме ограничений разума. Напишите, это длинная такая тема получается. Вернее, надо писать так. У меня нет ограничения в жизни, кроме ограничения разума. Кроме разума. Помните, мы говорили о том, что если мы начинаем Новый год, новое тысячелетие, мы должны иметь видение в отношении этого года. Мы должны иметь какие планы, какие молитвы мы имеем, какие стремления мы хотим относительно нашей семьи, относительно своей личной жизни, относительно моего хождения с Богом, относительно моего стремления в жизни, относительно моего карьера или моей жизни вообще. То есть у вас должны быть какие-то видения. Потому что человек, который не имеет плана в жизни или на жизнь, если у вас нет плана на жизнь вашу, если вы не планируете жизнь, это значит, вы планируете потерпеть неудачу. Кто не планирует свою жизнь, все-таки планирует, но планирует в неудачу. То, что вы не ожидаете, это будет чудо, если вы получите. Вы должны иметь какое-то стремление, какие-то цели в жизни. Вы скажете, какая разница, я все равно напишу, но все равно это ничего не сделает. Если Бог есть на небе, неужели мы верим, что ничего не будет? Нет. Мы это пишем, мы работаем над собой, и мы работаем с Богом, чтобы Он с Его помощью исполнились эти желания наши. Правильно? Так что это месяц видения, это есть месяц, когда вы должны продумать с Богом, молитвенно, с семьей. Вы знаете, у нас есть тетради, да, разные. У нас есть тетради свидетельства и так далее. И тетради проповеди. Где мы пишем, мы должны тоже писать, какие мои ожидания на этот год. Какую высоту я хочу, чтобы Бог меня поднял. Если мы не будем поставить требования к себе, мы останемся на той же уровне, как мы были. А представьте себе, что вы остались на том же уровне, как вы были в прошлом году, в этом году, и в следующем году вы еще остались на таком же уровне, когда же вы начнете двигаться вперед. Поэтому должны быть планы на будущее. Планы по вере. Допустим, однажды я молился Богу, я говорю, Господь, с этого года я хочу, чтобы наша семья получили благословение, финансовые планы. Я хочу, чтобы на нашу семью приходила каждый месяц какая-то сумма, чтобы мы могли заботиться о себе. Я прошу это у Бога, я молился об этом, и мы поставили сумму. Я молюсь об этом, я жду, и Бог это делает. Допустим, вы можете планировать, как бы, что, допустим, в следующем году, или в этом году, мы планируем, допустим, иметь ребенка. Может быть, вы планируете иметь ребенка. Или вы планируете выйти замуж или жениться. По вере, давайте, мы будем это делать. Мне есть те люди, которые случайность ждут в жизни. Нет. Наша жизнь не должна быть случайность. И я молюсь, пускай ваша жизнь не будет сплошных случайностей. Накопление случайностей, событий, случайных случаев. Не дай Бог. Пускай наша жизнь будет планированная, организованная с помощью Бога. Потому что мы часто думаем, что мы христиане, мы верующие. Но зачем что-то планировать? Слушайте, Бог, Он есть первый организатор и планировщик.
Если можно так сказать. Бог есть первый планировщик. Вы знаете, откуда я знаю? Потому что весь Ветхий Завет, каждая книга Библии пророчествует. Он предсказывает о рождении Иисуса, о том, что будет. О том, что будет. Почему существует пророчество? Это план. Это план. Исайя 42, 9, по-моему. Говорит, что то, что было сказано прежде, сбылось. И еще то, что должно быть возвещу. 42, 9. То есть это план. Это план. Бог не есть случайный Бог. Нет, Он знает, что Он делает. Он знает, что ему ожидать. Он не приходит к себе однажды и говорит, о, что сегодня вообще? Вот, No. Так что это норма, это нормально. Спланировать свою судьбу. Но лучше планировать с ним. Сознанием. Вот это наилучшая тактика. Это то, что больше получится. Это то, что лучше всего. Итак, у меня нет ограничений в жизни, кроме ограничений разума. Это значит, что если я не могу что-то добиться в жизни, или приобрести в жизнь, если у меня что-то не получается, не просто как человек в миру, но как верующий. Если я верующий, и у меня ничего не получается, это потому что я что-то не знаю о Боге, и в Боге, который мне нужно было знать. Откуда я знаю? Потому что второе послание Петра, это мы там закончили в прошлый раз, мы отсюда и продолжаем сейчас. Второе послание Петра, 1 глава, 34 стихи. Конечно, есть массу других причин, но это все связано с сознанием. Допустим, Библия говорится, если я крою грех в своем сердце, Господь не услышит меня. Допустим, это говорится о грехе. Но это все равно знание. Если я знаю, я не буду это делать. Допустим, я знаю, что мы призваны ехать в Китай. Между прочим, если Бог вас призывает в Китай или Дальний Восток, мы ждем вашего звонка в офис. Мы начинаем церковь в этом году в Дальнем Востоке, возле Китая, границы с Китаем. Так что мы ждем вас. Если Бог призывает вас, вы дадите нам ваши данные, и мы сейчас строим стратегию и так далее. Но что я говорю? Я знаю, что Бог призывает нас в Китай. Но мы еще не там. Почему мы еще не поехали в Китай? Кто-то скажет, денег нет. Или потому что нет. А я знаю почему. Не потому что денег нет. Может быть, деньги нет, да. Но это другая причина. Мы еще не находимся там, потому что это еще не время. Но это тоже знание. Я знаю. Так что, если что-то у вас нет, что-то в жизни, или что-то не получается, и вы христианин, и вы думаете, у меня никогда это не получается, это потому что, это не потому что это правда. Это потому что вы чего-то не знаете. Вы просто чего-то еще не знаете. Вообще-то, друзья, все возможно всякому верующему. Все возможно нам. Все возможно нам. Мы сами привилегированные люди на свете. Мы не второсортные. Мы сами лучшие. Мы правители планеты. Мы цари и судьи, написано в Псалом 2:10. Мы цари земли и судьи земли. Земля ждет постановления наших уст. Написано, что он будет править миром словом его уст. Мы можем править миром словом наших уст. Так что мы не прости. Поэтому, если мы такие могущественные,
Если мы имеем такое достоинство с Богом, если у нас есть Бог, который есть Бог богов, царь царей, и написано, что Господня земля и все, что принадлежит ей, и все то, что в ней, и мы есть дети этого Бога, мы есть наследники в этом царстве. Значит, земля – это наше владение. Земля – это наша территория. И мы здесь не просто как какие-то маленькие, незначительные муравьи. Не, мы не муравьи. Мы здесь цари и священники. От нас зависит судьба земли. Мы решаем. Так что мы важны. Мы слишком важны, что мир не может жить без нас. Не только от нас, как церковь, без тебя. Чтобы дошло. Без вас, лично, конкретно. Вы думаете, что он говорит? Ого! Вы еще не знаете? Тогда вам надо покупать всю кассеты, которые были за последний месяц, и заново начинать слушать. Мы слишком важны. Если мы такие почтенные перед Богом, как тогда можно понять такое дело, что у меня что-то не получается, или у меня что-то не получится? Нет, получится. Получится. Может быть, не получается пока, но я иду к тому, чтобы получилось. Я в Арконской церкви сегодня проповедовал, я рассказывал там, что когда я был студентом, я, наверное, был самым бедным студентом в общежитии, потому что я не хотел заниматься торговлей, как иностранцы делали. И это назвали спекуляцией тогда. Потому что я христианин, я не хотел идти против совести. И я не делал то, что люди делали. Но я всегда знал что-то в сердце. Что однажды я не буду всегда так. Я знаю, что не всегда будет так. Я просто знаю, что у меня есть перспективы будущее. Я могу быть сегодня уборщицей. Я могу быть сегодня водителем. Я могу быть сегодня клерком. Вы знаете, клерк. Секретарь. Или кто-то офисный работник. Я могу быть слесарь где-то. Но я знаю, что у меня будущее впереди. Я предназначен для чего-то великого. Так что не высчеркивайте себя никогда в жизни. И поэтому вы должны иметь планы. Если вы знаете, что Бог на вашей стороне, Он хочет использовать вас, чтобы утвердить Его царство здесь на земле, тогда вы должны иметь планы, как это осуществлять. Допустим, наша церковь имеет план. Мы имеем определенную цифру людей, которые мы должны привести к Богу на Украине. И мы имеем определенную цифру людей, которые мы должны привести к Богу по всему миру. Но не все, пока я говорю на церковь, потому что, не время, преждевременно. Но мы имеем поручения, планы. И в этом году мы знаем, что мы будем делать. Мы Божье оружие. Мы оружие в руке Божьей. Бог имеет нас, Он хочет использовать нас, чтобы сохранить этот мир от гниения, от разложения. Он хочет использовать нас, чтобы дать вкус жизни на Украине. Нас. Он хочет использовать нас, чтобы вытащить Украину из тьмы. Нас. Это факт, это не величие, какой-то, как они говорят, величие какой-то. Это не самовеличие, или, а? Это не мания величия. No. Это факт. Мы царственное священство. Мы избранный народ. И не просто мы. Когда я говорю мы, я имею в виду ты и я. Конкретно вы. 2 Петра говорит, 1 глава, 3-4 стихи. Как от божественной силы Его, от божественной силы Его, от Божьей силы даровано нам все,
Darowana nam sio. Druzia, darowana nam sio. Druzia, darowana nam sio. Darowana nam. Darowana nam. Darowana nam. Но я тоже считал это стих, допустим, 10 лет тому назад, когда я жил в общежитии, когда, допустим, у меня вообще ничего не было, я тоже это считал. И я тоже знал, что это то, что обозначает. И вы скажете, если бы я тогда говорил, и я тогда и говорил, между прочим, и кто-то скажет, ну, не видно, что вам даровано все. И сейчас тоже вы тоже так и думаете. Может быть, некоторые, что не видно, что нам даровано все. Но слушайте, ждите, накопляйте познание Бога. И это познание Бога, рост познания Бога приведет вас к тому месту, где вы сможете реализовывать все. И себя, и получить все. От божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни. А самое важное, что я вижу, что потребное для жизни, это не материальное. Самое важное потребность жизни, это 3 вещи. Мир и покой в душе. Если у тебя нет мира и покоя в душе, не все равно, сколько у тебя денег. Не все равно, какую у тебя должность. Ты сам несчастный человек. Во-вторых, здоровье. Все равно, что ты можешь делать. Если ты лежишь в реанимации, ты мало чего сможешь делать. Или ты вообще раком болеешь, или мучишься. И третий, что нам надо еще, радость. Но кто из вас знает, что кроме этих основных, нам еще надо и материальные вещи для жизни? Конечно. Тоже потребно для жизни. Но написано все. И эти вещи, и материальное, все потребное для жизни уже даровано нам. Но не просто для жизни, но написано еще и благочестие. То есть для жизни благочестия. Потому что если мы имеем все это, и не будет благочестия, то есть нету страха Бога, мы не живем, нету праведного образа жизни, человек само уничтожит себя. Но нам, верующим, дано все потребное для жизни и благочестия. Это то, что дает полнота благословения. Это такое благословение, которое обогащается и печали с собой не приносит. Это та благословение, которое имеет благочестие на почве, как фундамент. Это не верится, правда? Как это нам дано все потребное для жизни, а я не могу купить за 50 гривен лекарства. Как это все дано нам для жизни, я не могу оплатить учебу дочки в университете. Как это все дано нам для жизни, когда у меня столько планов, нет денег для осуществления. Это не меняет. Это все не меняет факт Слова Божьего. Как это у меня все дано, когда у меня столько проблем и неприятностей. Это все равно не меняет тот факт, что все тебе дано. Единственная проблема, слушайте меня сюда, внимательно теперь. Все мне дано, но у меня ничего нет. Где проблема? Все, вот где проблема. Проблема в том, что ты не знаешь то, что Бог знает. Твое знание не соответствует с тем, то, что Бог знает. Допустим,
Бог знает, как заработать деньги. Каждому из нас на Украине. Потому что Бог все знает. Богу все известно. Почему тогда мы не зарабатываем деньги? Мы не получили слово от Него. Мы не знаем. Нам не открыто то, что Он знает. Ага. Допустим, Бог знает, как оплатить учебу твоей дочери в университете. Но ты не знаешь. И Он говорит, тебе дано все. И ты скажешь, как это мне дано все, она же не учится. Проблема в том, а Он скажет, когда ты будешь знать то, что я знаю, ты поймешь, что она пойдет в школу учиться. И уже такие истории были здесь у нас. Когда люди заканчивали школу, шли на экзамен по вере, им сказали платить, и они по вере поступали и не платят до сих пор. В нашей церкви здесь есть. Одна женщина пришла ко мне, чтобы я нашел для нее спонсоров с дочерью. И они плачут. Я говорю, хорошо, дайте мне документы. Они мне дали документы. Она уже поступила, уже училась 1 год. Банк какой-то платил 1 год, а потом отказали оплачивать. Еще 4 года учился в университете. Я говорю, я помолюсь за вас. Я молился за них. Я говорю, вы идите. Просто идите. Она мне ничего не говорила, сказала спасибо. Но когда она здесь свидетельствовала, она говорила, что я ушла, я думал, какой наивный пастор, какой наивный, какой наивный. Она вот призналась прямо со сцены. Какой молитвы, какой бесплатно. Когда не спонсоры нужны. Вот это то, что она знает. Но я-то знаю, что Бог может все. И она через год пришла сюда и говорит, а вы знаете, мы учимся бесплатно. Бог все знает, но мы не все знаем. Вот из-за этого, вторая часть этого 3 стиха, посмотрите еще раз. Написано, как от божественной силы его даровано нам все потребное для жизни и благочестия. И посмотрите, что следующее, какие следующие 2 слова? Через чего? Я не слышу вас, говорите. Это все дано нам через познание. Познание чего? Познание того, что Бог знает. Поэтому мне надо копаться в Боге постоянно. Сколько бы я Бога не знаю, я должен продолжать копаться в Него. Тем больше я познаю Его, тем больше мои возможности приходят. Тем больше я копаюсь, я открываю себя Бога, тем больше все даровано мне приходит в исполнение. Допустим, я в Харьковской церкви проповедовал сегодня. Иисус говорит, за кого меня посчитают людей? Люди. Давайте 3-4 человека. Подойдите сюда. Подойдите сюда на сцену. Проиллюстрируем. Иисус говорит, за кого посчитают? Один говорит, за Илью. Ты за Илью. Он ничего не говорил. Промолчал. За кого люди посчитают? Мне еще один человек не нужен. Иисус говорит, за Иеремию. За Иеремию. Он вообще не... Это 16 глава Матфея. Вы помните? 13 по 19 стихи. Потом тот говорит, за кого посчитают меня? За Иоанна вообще. А Иоанн не говорит. За кого меня посчитают? Петр. Петр говорит. Иисус, Сын Бога Живого. Христос. Ты Христос, Сын Бога Живого. Ага. Иисус берет и говорит, не кровь и плоть открыли тебе это. Петр, сын Ионин. Но он говорит, блажен ты. Кто помнит, это Матфея 16, 15 стих или 16 стих. Он говорит, блажен ты. Как только что Петр произнес это слово откровенно, говорит, что не плоть и кровь открыла тебя это, ты получил знание от Отца моего, сущий на небесах.
Посмотрите сюда внимательно. Ты это откровение получил не от человека. Это значит, это не твое мнение. Это не твоя точка зрения. И это не точка зрения людей. Это точка зрения моего отца. Так? Ты получил знание, познание. То, что отец мой знает, ты это получил. В этом вопросе знание, которое в сердце отца, открылось ему. И из-за этого Иисус говорит, блажен ты. Что такое блаженный? Ты благословен. Ты счастливый. Я тебя благословляю. То есть, слушайте сюда. Всякий раз, когда ты получаешь познание Бога в какой-то области и направлении жизни, блаженство приходит к тебе. Вот эти все блаженства, которые написано, что все дано нам для жизни благочестия, да? Вот как только что в этой области, допустим, в области семьи, я знаю, как поступать, как себя вести в семье, и мое мнение в вопросе семьи совпадает с Божьим взглядом. Я познал этот взгляд, и я привел свою жизнь в порядок в этом направлении, с Божьим взглядом. Значит, в этом направлении, где мой взгляд совпадает с Божьим, получается у меня блаженство. Я получаю благость. То есть это все благословение семьи, которое должно быть. Оно становится моими. Потому что я познал эту истину. И он говорит не просто это, он говорит, теперь ты камень, ты Петр, вернее. Петр, это значит камешек. От осколок камня. Но он говорит, что ты Петр, маленький. Ты ничего не можешь делать. Ты слабый. Но на этом камне, большом камне, на этом камне, что такое камень теперь? На этом слово откровение, на это познание, то, что ты познал, на это слово откровение, которое не плоть и кровь тебе открыло, которое отец мой открыл, на мнение отца, но это слово от отца, на познание, которое у тебя есть, на этом, хотя ты не можешь это делать, но я через тебя построю, на этом я создам, на это слово, которое у тебя есть, создам, это камень, это слово твое есть камень, и на нем я построю церковь свою. Это значит, допустим, вы больной, рак, допустим, и вы получили слово от Бога. Вот, до того вы можете молиться, вы молились, ничего не получается. Но когда вы получаете слово относительно этой болезни, то, что Бог думает, вы познали истину какую-то. Вот эта истина приносит вам блаженство, открывает вам все потенциалы благословения в этом направлении здоровья. И это как камень, на котором Бог теперь строит ваше исцеление, здоровье. Допустим, другой пример. Вы получили откровение о том, как жить процветание. Вы знаете, что нужно сеять, нужно десятину и так далее. Когда вы получаете это, можно до того делать, что хочешь. Быть добрым, быть любящим, быть... И все равно не помогает. Но когда твое мнение, ты познаешь эту истину, это становится камень, на котором Бог строит. Поэтому написано, что все дано нам, но мы должны познать. Что познать? Не просто цитировать Библию, но откровение Бога, познание Иисуса. И говорит, на это откровение, которое ты получил, я построю свою церковь. И ты не просто будешь средства, которые я это построю, но ты будешь иметь власть перед людьми на земле и на небе. И все, что ты свяжешь на земле, будет связано. И все, что ты развяжешь на земле, будет развязано на небе. Слово, познание, потому что его мнение совпадало с мнением Бога. Это не его мнение, он получает откровение от Отца. Вот почему нам неизбежно копаться в Библии, читать Библию. Вот почему нам неизбежно слушать проповеди и слушать, чтобы больше познавать Отца, познавать Бога, чтобы больше получать и почаще получать откровение от Него относительно все области жизни. Допустим, когда я покаялся, мне было 19 лет. До того я имел подруг, любовь, любовница, как молодые. Но когда я покаялся,
Ja powiem, że to grzech. Ja po prostu chcę posłuchać za Bogu. Ja nie znam, że jest błogosławienie w tym. Ja po prostu nie chcę grzeszyć. Ja po prostu chcę słuchać za Bogu. No ja не знал, что оказывается, что на этом это есть мнение Бога. Это грех, не гуляй. Хорошо, не гуляй, это тоже стало мое мнение. Я познал эту истину. Так, стою в этой истине. Только теперь, после того, как я женился, потому что я ждал первый год, после покаяния, ничего, никто не приходит. Второй год, можно было еще выдержать чуть-чуть как-то, второй год. Третий год, можно было сорваться, но выдержать. Третий, четвертый, пятый год, шестой год, седьмой год. Я жду, потому что я познал, что это грех, и я стою. И благодаря тому, что я мог служить Богу по Его мнению в области брака, у меня теперь нет проблем, абсолютно. Я не могу понять, что существует проблема в семье. Я не могу это понять, что есть. У меня... То есть это какая-то из области фантастики будет. Потому что мое мнение совпало с мнением Бога по этому вопросу. Я создал свою жизнь, я жил в соответствии, я познал эту истину, я жил по этому. И поэтому сейчас я могу, это значит, этим познанием моим я предоставил Богу камень, на котором теперь можно строить мою жизнь, семейную жизнь. Это мнение, которое у меня было, то есть это и познание, которое у меня было, это Божье познание, стало камнем в моей жизни. Фундаментом, на котором теперь Бог заседает эту жизнь мою. Как лучше вам это донести? Каждое направление вашей жизни вам надо искать Бога, чтобы получить от Него, чтобы базировать свою жизнь на откровении, что то, что я делаю, это соответствует с Божьим взглядом. Это откровение от Бога, это Божьи принципы. Я живу по этому. И после этого он говорит, что блаженство в этом направлении, где ты слушаешься Богу, приходит. И плюс того же, он говорит, ты еще это откровение и послушание, и жизнь по познанию, который соответствует с Божьим, дает это строить как бы фундамент, на котором Бог может построить тебя и поднимать тебя в этом направлении. То же самое в финансовом плане, то же самое в служении, то же самое в воспитании детей, то же самое в отношении к мужу, в отношении к жене и так далее. Есть блаженство, все дано нам. И если что-то у нас нет, это потому что мы чего-то не знаем. Вот в чем дело. Если что-то у нас нет, это потому что что-то мы не знаем. Мы похожи на апостолы. Теперь посмотрите еще раз сюда. Иисус стоит. Он говорит, кто я такой? Представляете? Он говорит, Иеремия. Кто я такой? Он говорит, Исайя. Кто я такой? Он говорит, Иоанн. Это то же самое, что здесь стоит пастор Сандей и проповедует. А кто стоит перед вами? Кто-то скажет, пастор Володя. Я говорю, avec что ты как вы думаете? Этот голос? Я же вижу. Пастор Наташа Потапаева. А вы что вы думаете? Кто стоит перед вами? Пастор Василий. Смешно. Правда? То же самое с Иисусом. Он-то знал, что он Иисус. А тут говорит, Илия, Иеремия там. Теперь слушайте. Они были с Иисусом все время. Слушайте меня. Многие из нас, мы похожи на эти вот три. Мы смотрим на одно, но видим другое. Смотреть, это еще не значит видеть. Вы не поняли, да? Пишите. Смотреть, это еще не значит видеть. То же самое с христианами. Приходил в церковь, это еще не значит понять что-то. Слушать проповеди, это еще не значит, что дошло.
Читаю Библию, это еще не значит, что получают откровение. О-о. Они смотрят на Иисуса, говорят, Илья. Смотрят на пастора Санде, говорят, Василий. Во, именно точно вот так оно и есть с нами. Но, когда правильное познание приходит, когда правильное откровение приходит, поэтому написано, от божественной силой его даровано нам. Друзья, все есть с Иисусом. С Иисусом. Все есть в Иисусе. Все дано нам. Это зависит только от твоего познания Бога, истину, Иисуса. Вот то, что ограничивает, то, что решает. Ты можешь стать кем Бог тебя представит, предназначен стать. Ты можешь стать. Каждый из нас предназначен Богом быть успешным. И ты можешь быть успешным. Это безоговорочно. Это без всяких сомнений. Ты можешь стать головой. Ты можешь стать лучшим в твоем бизнесе. Это без проблем. Бог рядом с тобой. Ты можешь стать лучшим в твоем фабрике, в твоем институте, в твоем классе. Это факт. Это реальность. Верь в это. Сделай план. Начни двигаться к этому и начни искать лицо Бога. Начни копаться в Библии тоже. И начни работать одновременно. Откройте, пожалуйста, Осия 4:6. Вы были добры. Спасибо. Осия 4:6. Помните? Все даровано нам, но как только через его познание. Все дано нам для жизни и благочестия, но через познание призвавшего нас Иисуса. Нам надо копаться в Боге. В Иисусе все есть. Способности, благодати, помощи, защита, все есть, что нужно для жизни и благочестия. 6 стих. Здесь написано такие слова. Истреблен будет народ мой за недостаток знаний. Видение. Это месяц видения. Вот почему мы назвали месяцем видения. Видение это две значения имеет. Первое значение это планы. Будущее, видение, вперед, на плане вперед. Народ мой истреблен будет, если у него не будет планы. Программы на жизнь. Но тут, с этого оригинального, здесь имеется в виду именно знание. Народ мой истреблен будет, если у него недостаточно будет познание Иисуса, Бога. Истреблен. Народ мой гибнет. Это Божья боль. Бог переживает о том, что у нас что-то не получается, а мы думаем, что мы стараемся уговорить его. Мы упрашиваем его в молитве. О, Господи, ну сделай что-то, сделай. Не. Нам упрашивать его не надо. Это мы что-то не знаем. Вот наша проблема. Он больше нас желает помочь нам. Скажите кому-то, Бог больше тебя желает тебе помочь. Тогда в чем дело-то? Но в чем дело? Ну в чем тогда дело? В чем тогда дело-то? Не пойму.
Бог и говорит нам, что он делает тут. Дело в том, что... Дело в том, вот ребята стояли, что ты смотришь на одно и видишь другое. Я говорю, допустим, что не приблизится к вам зло. Тысяча упадет на вашу сторону, на правую сторону, на левую сторону, 10 тысяч на правую. А ты говоришь, увольняют людей, говорят увольнение. Ну, я не знаю, что будет теперь. Ну, надеюсь, ну, молюсь, ну. Смотришь на одно, видишь другое. Я говорю, что ранами моими исцелены, ничего не с тобой не будет. Ты говоришь, поставили такой диагноз. Ну, конечно, я молюсь, ну, конечно, я думаю. Смотришь на одно, видишь другое. Но наше мнение, именно тогда, когда оно совпадает с мнением Бога, наше познание, когда оно в соответствии с познанием Отца, тогда все, которое уже даровано нам, высвобождается к нам. Тогда мы можем ходить в здоровье, тогда мы можем ходить в процветание, тогда мы можем ходить в материальном, семейном благополучии, когда наше познание соответствует именно на 100% с тем, то, что он думает, то, что он видит. Когда взгляд Петра соответствовал с взглядом Отца, он говорит, не человек открыл тебе это. Петр, блаженство ты пришел к тебе. Блажен ты, Петр. Блажен. Почему? Потому что он проговорил, он увидел то, что отец видит. И говорит, ты будешь иметь власть на земле. И ты будешь иметь власть на небе. И через тебя я создам церковь свою. Потрясающая вещь. Я построю. Народ мой истреблен будет. Только из-за одной вещи. Нету, не хватит знаний. Вот почему мы решили раздавать всем на Новый год и праздник кассеты. Может быть, раз в году поможет. Не, я шучу. Но в принципе нам надо стремиться к познанию Христа. Познание Бога. Так, истреблен будет народ мой за недостаток ведения. Так как ты отверг ведение. Друзья, если даже у нас будет массу недостаток, пускай наши недостатки не будут в том, что мы не стремимся к познанию Христа. Потому что написано, так как ты отверг не ведение, а ведение, знание, то я отвергну тебя от священного действия передо мной. А почему отвергну? Кто-то из вас скажет, но почему отвергну? Я же не отверг. Почему, как ты отвергнул? Я же не отверг. Слушайте. Это значит, что вообще-то знание Бога и видение – это не дефицит. Это значит, в принципе, можно было найти, если хочешь. Но больше мы с вами просто больше полагаемся на то, чтобы прийти к кому-то посоветоваться, чем копаться в Слове Божьем. В принципе, можно всегда найти ответ. В принципе, ответ и ведение, познание Бога везде лежит. Допустим, Притчи, 8 глава, 3-4 стиха, там написано, что вот я мудрость и премудрость, я стою на дороге и взываю, вот я знание, я стою и взываю, придите и с улицы, с переулки, взываю. Знание взывает, но мы... Каждый из вас проходите мимо ларьки, где продаются книги, кассеты. Никогда не. Вот. Так что знание взывает, видение взывает к вам. Иди сюда, иди. Но, Вот так, как ты отверг. То есть не то, что нет видения, не то, что нет познания Бога в том, что тебе нужно, в том направлении, которое тебе нужно. Не то, что нет познания Бога и откровения Бога в том направлении, в котором ты нуждаешься. В любом направлении жизни познание Бога есть в изобилии.
Но поэтому можно всегда найти, но потому что ты не искал, значит, ты не хотел найти. И так как ты вот так отверг видение, я, увы, отвергаю тебя от священнодействия. И потому что ты отказался от меня, и от твоих детей откажу. Это опасная вещь, это страшная вещь. Это вообще страшная вещь. Потому что все познание о Боге, которое мы имеем, влияет на наших детей. И то, что мы не имеем, познание Бога, которое у нас нет, мы не можем передать внукам или детям. Мы не сможем передать. А если не передашь, значит, они будут жить без этого. Это опасное дело. Поэтому то, что вы приобретаете познание Бога сегодня, это не только для вас. Это утвердит ваших детей. Это поможет вашим внуков. Вы сможете внести в них, вдохновить это в них. И это построит их жизнь на будущее. Так что мы познаем Бога не только ради себя. Но мы можем познать Бога, чтобы знать сами, как жить в покое, как жить в мире, как жить в радости, как жить праведный образ жизни. И это я уже передам своим детям. И мои дети уже не будут иметь проблем, как жить, жить без радости, допустим, без мира или без праведности. Они будут знать, потому что я это выяснил, и я это их научу. Вот почему тут именно связывает наших детей с этим делом. So, истреблен будет народ за недостаток видения. Не просто народ, но так как ты отверг видение, то и я отвергну тебя от священнодействия, значит, ты не угоден. Что такое священнодействие тут? Мы здесь, чтобы представить Бога людям. И чтобы представить людей перед Богом. Мы священники все. Но если мы не ищем видение, если мы не ищем познавать Бога с жаждой, силой и с ревностью каждый день, мы не годны, мы не сможем реализовать свое призвание. Мы не сможем реализовать то счастье, видение, то счастье Царства Божьего, которое Он хочет, чтобы я именно реализовал. Допустим, если ты музыкант или певец, и Бог как раз хочет, чтобы ты пел в церкви. А ты никогда не ходил на репетиции. Зачем мне репетиции? Я не буду ходить. Никогда. Это твое призвание, и ты это не исполняешь. Ты отверг, получается, видение в этом направлении. Ты отверг твое призвание. И Бог тебе отвергает от священнодействия. Ты не годен, чтобы быть священником. Это то же самое, что соль, который теряет солености своей, выбрасывается и попирается людьми. В общем дело. Так как ты отверг видение, то я отвергну тебя от священнодействия передо мною. Ты не можешь стать передо мной без жажды познать Бога. Вот почему я говорю всем, постоянно я повторяю, еще раз повторяю, что 30 гривен в месяц, 25 гривен, чтобы все кассеты приобрести на аудиокассеты. Это немного. Надо жаждой познавать Бога, искать. И я отвергну тебя от священнодействия передо мною, и как ты забил закон Бога твоего, то я забуду детей твоих. Не дай Бог. Аминь. Откройте, пожалуйста, Ефесянам, 5 глава. Помните, все даровано нам от божественной силы Его. Все даровано нам для жизни и благочестия. Все даровано нам для жизни и благочестия от божественной силы Его. Но это все доступно нам как? Через чего? Познание. Я думаю, что вы будете уже спать по ночам, снится вам будет познание. Но это важно, потому что написано, что в последнее время сиять будут только разумные. Разумные будут сиять. Поэтому в последнее время я собираю людей, все профессии, разные профессии, но по-разному. И бизнесменов, сегодня я встречался с врачами. И я говорю им, что будет на Украине, чтобы это не было шоком. Будет потрясение. И только люди, которые знают, кто они такие,
Это есть возможность необычайная возможность для нас сиять. Благодаря тому, что мы знаем. Благодаря тому, что мы знаем. Потрясающая возможность. Потрясающая истина. Слушайте меня. Вещи будут крушиться. Если вы хотите начинать бизнес, как верующий, начните сейчас. Вы думаете, что оно плохо, налоги? Вот как раз сейчас начнете. Начните именно сейчас. Все начинает идти наоборот, вот, сверх ногами. Но именно христиане, которые будут иметь правильное познание во всем направлении жизни, они будут отличаться во всем. Во всем. Вот, я видел эту книгу одного врача. Если вы имеете знакомых врачей, я рекомендую вам. Здесь написано «Мысли врача об исцелении». Она продается здесь. «Мысли врача об исцелении». Это американец, это президент врачей христиан Америки и Канады, и который совмещает исцеление через Бога с этим врачебной деятельностью. И они имеют большой прорыв, большой победы. Это только $2 рубля стоит. Вы можете купить, даже подарить вашим врачам или знакомым медикам. Это поможет им прийти к Богу, что это реальность, что Бог делает. Короче, не об этом речь. Ефесянам, 5 глава. Помните, все дано нам. Мы можем всем стать. Мы можем стать тем, кем мы хотим. Но, что мы видим? Смотришь ли ты на Иисуса и говоришь, что это Илия? Смотришь ли ты на Иисуса и говоришь, что это Иеремия? Смотришь ли ты на пастора Сане и говоришь, что это пастор Василий? Что ты знаешь? Твое знание совпадает ли с познанием Отцом? Потому что все, что даровано нам своей его силой, доступно нам только познанием Христа. Так что, когда люди отвергают знание, Бог отвергает их от священного действия. Когда люди забывают слово, Бог забывает их детей. И истреблен будет народ мой из-за недостатка знания. Если вы что-то уничтожаете, что-то страдает, что-то не хватает в вашей жизни, это не потому, что Бог не хочет помочь. У вас нет знания, которое совпадает в этом направлении с его познанием. Ефесянам 5:13. Все же обнаруживаемое делается явным. Обратите внимание на этот стих. Потрясающий стих. Беременный стих. Беременный стих. Богатый стих, значит. Все же обнаруживаемое делается явным от света. Познание это что? Что такое знание? Свет. Знание есть свет. Все же обнаруживаемое делается явным от света. Ибо все делающееся явным свет есть. Потрясающая вещь. Потрясающая вещь. Потрясающая вещь. Может, вы не поняли, что там написано. Но это имеется в виду, что все обнаруживается, и всякое, что приходит наружу, это приходит наружу благодаря свету. Окей, теперь смотрите на меня, пожалуйста, все. Очень важные, глубокие мысли я хочу сказать. И вы, наверное, зафиксируете себя. Помните, 2 Петра 1:3. Все дано нам от божественной силы его. Все потребно для жизни. Однако здесь, 5 глава, 13 стих, написано, что все, что обнаруживается, все, что выходит из духовного мира, из небытия, из невидимости, все то, что приходит наружу, все, что из невидимого становится видимым, обнаруживается чем? Светом или познанием, знанием. То есть, все дано нам во Христе Иисусе. Все потребное для жизни и благочестия даровано нам. Но, чтобы это могло из духовного мира обнаружиться в нашей жизни, прийти в манифестацию, нужно это обнаруживаться только светом, знанием. О, вы не поняли. Все уже есть.
Но это не обнаружится без света. Все уже есть. Но это не придет наяву. Физическая манифестация без познания. Все обнаруживаемое обнаруживается посредством света. Посредством того, что ты знаешь. Допустим, 5 лет тому назад наша церковь была всего лишь около 1000 человек. Но 6 лет тому назад наша церковь была всего лишь 7 человек. Почему тогда у нас было 7? Или год назад, 5 лет тому назад, 6 еще, мы могли бы остаться на этом уровне. Если я остановился. Познание его. Как только что я останавливаюсь, познание новых откровений о нем, с ним, его взгляд, мы останавливаемся все. Это как пример. И твои доходы то же самое. Твои доходы то же самое, зарплаты то же самое. Если на таком же уровне, как в прошлом году, значит, тебе нужно какие-то выкопать, какой-то свет тебе нужен. Потому что всякий раз, когда свет приходит, тьма должна уйти. Что такое тьма? Тьма — это не устройство какое-то. Тьма — это какое-то ограничение. Тьма — это какая-то невидимость. А свет приносит все из невидимости наяву. Свет обнаруживает все. Ты не можешь иметь познание, чтобы что-то не обнаружилось для тебя. Ты не можешь иметь познание Христа, чтобы какие-то вещи не появились в твоей жизни. Ты не можешь иметь познание Бога, чтобы физическое благословение не появилось. Не может быть. Все, что обнаруживается, только обнаруживается светом. Поэтому Иисус говорит, что пускай ваш свет никогда не стало темной. Это важно. Никогда мы не должны познавать, но позволить своему знанию остановиться. Когда истребление неизбежно. Там, где прекращается сознание, познание Христа, там истребление неизбежно. Читайте еще раз этот стих. 13 стих. Все. У тебя нету радости в семье, нету взаимопонимания в семье, нету мира и гармонии в семье. У тебя не хватает света, значит. Света нет в этом направлении. Потому что никакая тьма не может поглотить свет. У тебя не хватает финансов в жизни. У тебя, ты говоришь, но я даю десятину, пожертвование. Но мне все равно не хватает. Это потому что свет, который ты имеешь в этом направлении, не хватает. Начни копаться в этом направлении, пока ты не получишь сверхоткровение. В общем деле. У тебя проблемы с детьми? Значит, свет, который ты имеешь в этом направлении, не хватает. Начни читать все, Библии, о воспитании детей, литература. Ты столкнешься с силою, который откровением, светом, который избавит и спасет твоих детей. В общем деле. Но надо трудиться, целенаправленно идти за знанием. Целенаправленно идти за светом. Друзья, я благодарю Богу, что я сегодня во всем, что я есть. Не потому что я просто мне удобнее, о себе, пример, я не помню примеры других людей, рассказать. Все, что я есть результат. Я есть продукт света. Я вам скажу что-то, который первый раз вы будете слушать. Я начал жить один. Вы знаете, вы слышали, наверное, в нашей биографии. То есть, вы знаете, что у нас катастрофа случилась в семье, что самые старшие 3 старшие в нашей семье, которые добились в жизни, они в течение полгода все погибли. И 15 лет я начал жить один. Без мамы, без папы. 15 лет. Поэтому я начал гулять. Но, когда мне было 18 лет, 19 лет, все изменилось. Вы знаете почему? Благодаря свету.
Я пришел к Богу, и все. И в 19 лет я не просто жил один без родителей. В 19 лет я покинул не только свой город, я покинул вообще свою страну, чужую страну. 19 лет. Это как ребенок сейчас, да? И я тогда был всего лишь полгода в Боге. Но благодаря познанию, благодаря свету, я есть продукт света. Я сказал, это Герасимук, или как она однажды мне спрашивает, журналисты спрашивают, почему здесь? Я говорю, слушай, перестаньте, потому что если я поеду в Америку сегодня один, без копейки, если я поеду в Америку, это не хвастовство, это перед Богом, я говорю, если я поеду в Америку сегодня без копейки, я стану на улицу, и через 5 лет вы приедете ко мне, и вы будете иметь, я буду иметь такую же церковь. Это факт. Почему? Потому что все обнаруживаемое, потому что некоторые из вас, вы вините свою страну, это экономика виновата, это правительство виновато, это президент виноват. Ерунда. Народ мой. Если это мирские говорят так, пускай говорят. Это ладно. Может быть, для них это так и есть. Но вы народ его, народ мой, народ мой, народ мой. Единственное, что может вас остановить, как народ Божий, единственное, что может вас ограничить, как народа Божьего, единственное, что может препятствовать вам от успеха и победы в жизни, это только неведение. Народ мой гибнет, истреблен из-за недостатка ведения. Единственное. Там, где свет есть, все обнаруживается. Свет обнаруживает все. Там, где свет достаточно, успех не миновать. Успех не миновать. Прорыв не миновать. И мы будем трудиться. Я вам скажу что-то. Однажды в эту церковь буду ездить из Америки, с Японии, с Китая, с Африки, только чтобы видеть. Вы увидите. Вы увидите? И это не будет иметь никакого отношения, потому что мы живем на Украине, или потому что мы... Какие сказки еще люди рассказывают? Потому что мы такие черные или белые. Ерунда! Вы знаете, африканцы, вообще, может быть, вы это не знаете, но я знаю. Африканцы темные, как я, мои земляки и другие, особенно в Америке, которые живут. Они... Многие из них, не все, но точно 50% или больше, они имеют такое мышление. Потому что мы черные, нас притесняют. Потому что мы черные, мы ничего не можем... Вот, я бедный, потому что я черный. Я бедный, потому что мои предки, бабушка, дедушка, прадедушка был рабом. Его возили с Африки, или его... Но нас ущемляли в чем-то, где-то. Потому что дискриминация, из-за дискриминации я не состоялся. Из-за... Брос! Ты не состоялся не из-за дискриминации, ты не состоялся из-за недостатка света. Вам не пришлось слушать такие вещи, да, от африканцев? Потому что их мало здесь. Это единственное, о чем они говорят. Не все. Я же африканец. Но я просто говорю, что разные люди, допустим, на Украине то же самое. Люди все говорят, потому что мы живем на Украине. Брос, у тебя не получается, не потому что ты живешь на Украине, а потому что, конечно, не все тоже украинцы так говорят. Но есть основные, можно сказать, так говорят. Вот у нас такая власть плохая. Брос. Особенно если ты верующий, твоя проблема, у тебя нету света. Не хватает. Нету света. Это факт, Народ мой истреблен не из-за гривны, не из-за долларов, не из-за власти, не из-за экономики, не из-за врагов, из-за чего-то ты не знаешь, значит.
Ty что-то не видишь. Потому что Бог всегда видит выход. Давайте мы скажем, Бог всегда видит выход. Во всем. У него есть выход. У него есть знание. Если мы поймем это его знание, все. У нас победа. Допустим, если вы хотите стать, второй истиной, которую я хочу вам заметить, это все, что я говорю вам, оно возможное и в профессиональном плане. Это, друзья, я верю, что дни придут, когда члены нашей церкви будут самыми лучшими во всех общественных, разных направлениях общества. И это будет зависимо от того, что мы будем знать. Вот я сейчас собираю всех людей разных, и я говорю им, я сею в них целенаправленно. Благодаря откровению вы станете могущими людьми. Вот. Из ничего. Так что никогда не думайте, что уже поздно. Что чего мне уже, куда уже мне идти уже. Начните что-то. Даже сейчас. Придумайте что-то. Потому что если Бог бросит вам мысли какие-то, это значит, что Он уже готов спонсировать эту мысль. Но, конечно, может быть долгой дорогой между появлением мысли и осуществлением мысли. Но если оно уже есть, трудись в этом направлении. И она осуществится с помощью Бога. Приобретай знания. Допустим, если вы хотите стать врачом, это значит, надо приобрести знания Бога и медицину. То есть то, что я и говорю, это не относится только к Библии, так? Если ты должен выбрать, какое направление тебе, допустим, если ты хочешь, чтобы ты бизнесмен, и ты хочешь стать великим бизнесменом, ты не будешь просто полагаться на то, что ты уже знаешь. То, что ты уже знаешь, достаточно для тебя только на сегодняшний день. Потому что если бы она была способна сделать тебя больше, чем ты есть, ты бы уже стал больше, чем сегодня. Поэтому то, что ты знаешь по бизнесу, значит, не хватает. Надо искать еще все, что Бог говорит об этом, прежде всего мнение Бога. А потом все, что хорошие люди, которые имели это, добились что-то, говорят об этом. Если ты хочешь стать врачом, значит, надо сначала все, что Бог говорит об этом, а потом все, что специалисты говорят об этом. Если ты компьютерщик, ты должен изучать все, что Бог говорит о науке компьютерной. Все, есть Библия. А потом оттуда, или о знании, о чем-то, а потом оттуда начни изучать все, что касается этого направления деятельности. Вы помните, что я имею в виду? Это была тактика Даниила. Вы помните Даниил? Написано, что он самый умный. Давайте откроем это. Даниил в 2 главе. Или в 1 главе. Даниил. Так, какая там глава? 1 глава, по-моему. С 17 стиха по 20. 1 глава Даниила. И даровал Бог 4 этим отрокам знание и разумение всякой книги и мудрости. Видите, всякой книги. Они, как Бог мог дать им знание, помазание и мудрость, если у них вообще не будет, они вообще не будут изучать эти книги. Но они изучали книги, они изучали специальности, они копались, они занимались. И поэтому Бог мог на основании этого их благословить. А Даниилу еще даровал разуметь и всякие ведения из ней. По окончании тех дней, когда царь приказал представить их, начальник Евнухов представил их Навуходоносору. И царь говорил с ними. И из всех отроков не нашлось подобных Даниилу, Анани, Мисаилу и Азарии. И стали они служить перед царем. И во всяком деле мудрого уразумения, о чем не спрашивал их царь, он находил их 10 раз
Выше всех тайновидцев и волхов, какие были во всем царстве его. В чем дело? Дело в том, что тут этот царь, Навуходоносор, он собрал всех молодых людей определенного возраста и направили в университет. И Даниил и эти 3 детей Израилевы были там. То они все учились со всеми этими гражданами этого государства, да? Они все учились там. Но там Даниил и его братья, они еще изучали Божьи законы. Послушайте сюда. Кем бы ты ни хотел стать в этом мире, ты можешь быть первым в твоем направлении деятельности, ты можешь быть самым лучшим, если у тебя будет 3 комбинации вещей. То, что Даниил делал. Это секрет успеха. Я думаю, что я напишу книгу об этом деле. Секрет успеха Даниила. Они изучали все, что предлагает мир. Что профессия, что университет дает им по этому направлению. Они изучали все. Во-вторых, они добавили к этому знание закона Божьего, потому что они были евреями, верующими, они знали закона Божьего. Они добавили к этому знание закона Божьего, знание университетское, плюс закон Божий. А потом, третье, что они сделали, они охраняли себя от осквернений царских. То есть, когда ты изучаешь и когда ты занимаешься твоим делом, будет много соблазн на пути. Будет много чего, которые будет пытаться осквернять тебя. Допустим, бизнесмены, это искушение такие придут к ним, допустим. У тебя деньги гуляй с девушками, допустим. Или выпей что-нибудь. Или, я не знаю, что они еще делают. Там, колоться или что-нибудь. Казино, ночные клубы, казино. Но когда ты охраняешь себя, то есть, когда ты живешь правильно, благочестию, и ты изучаешь все, что можно изучать в мирском образовании, и получаешь и добавляешь к этому божественное познание, это комбинация, которая нет равной. Это делает тебя, это то, что сделала Даниила 10 раз умнее свои, это самое. Я, допустим, это даже еще не знал. Но я просто знал одно, что в Втором законе написано, вы должны быть главой, а не хвостом. Христиане должны быть первым везде. Я говорю, все. И я учился с русскими, иностранец. До сих пор у меня русский язык, видите, какой разбитый. А тогда еще вообще ноль. Только в 9 месяцев нас обучали в этой иностранной языке, какой-то там институт есть. И теперь, через год, говорит, сидите за партой с студентами. А учителя были русские. Говорит, быстро в университете, вы знаете, как они говорят. И нужно успевать конспектировать. Ужасно было. Но, да. Но, просто у меня было такое, если Бог так говорит, что я буду головой, пускай Он помогает. Но я понял, что, значит, я должен тут заниматься. Я каждый день проводил 6 часов в библиотеке. Каждый день. Потому что все ушли лекции, мне надо через учебники сам провести и знать. Каждый день 6 часов в библиотеке. Но кроме этого, я еще имею преимущество. Молюсь. Еще и читал Библию. Но это то, что я знал тогда. И я, конечно, не жил как остальные. То есть, оказывается, что это секрет успеха Даниила, И у нас поток студентов, которые закончили со мной где-то больше 100 студентов. Я был единственный. И среди русских, среди иностранцев, а было студентов из 80 стран мира. И среди всех нас, я единственный, я не единственный, кто получил красный диплом. Другие тоже получили где-то 5 или 9, получили красный диплом, но они сделали пересдачу. Ну, есть такое, когда ты получаешь тройку, ты хочешь пересдать. То есть, они сделали пересдачу. А я единственный, кто не сделал пересдачу. И получил. Получается, чистый получается. Причем сломанным русский язык, вы знаете, с этим русским языком иностранец, темный, африканец, да? И получилось. Тем более вы русские, вы все вам допустите. Ты можешь.
Помните, откуда мы начали прошлое воскресенье? Притчи 13, 16. На этом я закончу сегодня. Притчи 13, 16. Только глупый начинает дело без знания, а благоразумный начинает все со знанием. 13-16. Всякий благоразумный действует со знанием, а глупый выставляет на показ глупость свою. Друзья, попытка начинать что-то делать вообще без предварительного исследования и учебы, и познания в Боге, это то же самое, что выставлять себя на показ, свою глупость. Но наоборот, тщательная подготовка Словом Божьим и подготовкой, профессиональной или с какого направления вам надо, это тоже гарантия успеха. Благоразумный ничего не начинает без знания. Благоразумный начинает все со знанием. Допустим, когда я хотел жениться, я прочитал все книги о браке, которые только существуют. Потому что я принял решение, что Господь, лучше я не буду жениться, чем жениться и иметь проблемы. И когда я прочитал все уже книги, у меня были ключи в руках. Как жить без проблем в семье. Я вспоминал некоторые ситуации в нашей семье, которые могло бы действительно привести к проблемам. Но я говорил себе, даже если когда мы еще не познакомились, я еще не женился, когда я начал это читать все, я говорю, все есть, чтобы жить нормально. И я говорил себе, даже если я женюсь на дьяволушку, на маленькую дьяволу, значит. Слушайте, что я говорю. Интересно. Я говорю, даже тогда у меня не будет проблем в семье. Но Бог мне дал ангелушку. Тем более нет проблем. Почему? Потому что познание никто не поднимется выше того, что знает. Ты не поднимешься выше того, что ты знаешь. Скажи кому-то, ты не поднимешься выше того, что ты знаешь. Аллилуйя. Мне нравятся мои ребята, которые со мной, помощники, которые со мной ходят. Они теперь говорят, мы знаем, что у нас не будет проблем в семье. Они тоже так говорят. Кто-то услышит и скажет, парень, не гордись. Нет. Я понимаю, это вовсе не гордость. Они знают. Благодаря тому, что я знаю, дает мне платформу говорить. И они говорят, у нас не будет проблем в семье. Почему? Потому что они готовятся, они изучают все. И они видят нас, они бывают в нашей церкви, в нашей дом, каждый день. И видят, что можно. Все молодежь, с кем я разговаривал, все мне говорят, мы еще не видели нормальную семью, чтобы люди не ссорили, и вообще не имели проблем. Но теперь мы видим. Мы видим, это реальность, это не сказка, это не фальш, это не на небе где-то. Вот они почти что живут у нас каждый день. И видят, это нормально. Я говорю, у нас тоже будет такая семья. Не будет ни спора, даже тем более конфликта. Это реальность. Познание. Все обнаруживается чем? Светом. Познанием. Народ истребляется из-за недостатка чего? Ведение, знание. Все дано нам для благочестия и жизни. Все потребное для жизни уже у вас есть. Почему нету? Почему не обнаруживается? Потому что это обнаруживается только через познание. Я хочу, чтобы мы помолились. Давайте станем.
Если у вас планы в жизни, или у вас еще нет планов в жизни, попросите у Бога, мне нужно видение в жизни. Мне нужно видение. Какие планы у вас? Какие видения? Что ты хочешь, чтобы Бог делал для тебя в этом году? Какие твои стремления перед Богом в этом году? Музыканты, играйте что-нибудь. Какие твои стремления перед Богом в этом году? Давайте закроем наши глаза, будем молиться. Не забудьте, в конце вы можете получить кассеты, кто еще не получил свой подарок. И в конце мы будем тут менять для тех, которые получили не те кассеты. Но давайте будем молиться. Господь, я прошу Тебя. Что Ты хочешь для Твоей жизни? Что Ты хочешь для Твоей семьи? Что Ты желаешь для Твоего карьеры, Твоей профессии, Твоей работы? Какое Твое стремление? Кто не планирует что-то на будущее, тот планирует потерпеть поражение. Кто не планирует что-то на будущее, тот планирует потерпеть поражение. Кто не планирует на будущее, тот планирует потерпеть поражение. Друзья, не планируйте на поражение. Не планируйте на поражение. Давайте сказать, Господь, дай мне видение. Относительно семьи, относительно жизни, относительно служения, относительно детей, относительно мужа, относительно жены. Дай мне познание, Господь. Дай мне откровение, дай мне свет Твой. Мы молимся. Поговорите с Отцом. Попросите, чтобы Бог открывал вам нужные знания, познание Его, чтобы обнаруживать Его, чтобы вы могли строить свою жизнь согласно Его планам, согласно Его видениям. Поговорите с Ним. Это сладко, друзья. Мы станем лучшими в городе. Вы увидите. Мы станем передовыми в обществе. Потому что мы поставлены царями и священниками. Потому что мы поставлены главою, а не хвостом. Потому что Бог поставлен напереди, а не сзади. Всякие обстоятельства уйдут с дороги через познание. Всякие условия, всякие ситуации преклонят свои колени через откровение. Все даровано нам. Все даровано нам. Все даровано нам. Все даровано нам. Да, друзья, это радостная весть. Мы можем достигать максимум. Самой высокой точки. Доступна нам. Высота доступна нам. Успех доступен нам. Прорыв принадлежит нам. Мы можем. Ты можешь состояться. Это класс, это чудо, друзья. Просите у Господа, чтобы Он народил вас, чтобы Он дал вам ваше помазание Даниила. Помазание Даниила.